такая церковь. Amen. May He lead us through the Holy of Holies. Аминь. Пускай Он нас проведет через святое святых. By His blood, Amen. Своей кровью, аминь. Hallelujah. Let's give God some praise today, church. Давайте будем славить сегодня Господа, церковь. And before I get into my sermon, перед тем как я начну свою проповедь, can we say praise the Lord for last week's service? Можем ли мы сказать Богу слава Богу за прошлое служение воскресения? Our brother Tony's sermon. Тони проповедовал его слово. How many of us remember it? Сколько из нас его помнят? It's about, isn't it annoying? И это о том, что раздражаешься, да? You know, staying mission focused. Чтобы ты смотрел и наблюдал за своей миссией. You know, serving Christ through the good and the bad. Чтобы ты служил Богу через все доброе и плохое. Because God will receive the glory one way or another. Потому что одним или другим путем Бог возьмет свою славу. And then our brother David's sermon. И наш брат Давид проповедовал. Of how me and my house will serve the Lord. Как я и мой дом мы будем служить Богу. And it starts with me and my relationship with God. И оно начинается с моим отношением с моим Богом. We are so blessed to have this church. Мы настолько благословены иметь эту церковь. Where the Word of God is living and thrives. Где Слово Божие живое и действует. And the Word is spoken each Sunday. И каждое воскресенье мы слышим это слово. I pray to God that we are not complacent with this. И я благодарю и прошу, чтобы мы просто не были равнодушны к этому. But we pay attention to what the Holy Spirit is saying to us. Но мы были очень внимательны, что Дух Святой нам говорит. And my the top the what I want the message I want to speak to today. И то слово, которое я сегодня хочу говорить. I kind of titled it "The Land of the Living". Назвал я его "Земля живых" или "Живущих". And it comes from Psalm 27. Это будет 27-го псалма. Verse 13 and 14. I would have lost heart unless I had believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Praise the Lord. Слава нашему Богу. And so this kind of question came up. How do we get into the land of the living? И задается сегодня вопрос, как нам прийти в эту землю живущих? You know, this is kind of a silly, you might think this is a silly message to speak. Вы можете сказать, это такое чуть-чуть смешное слово, о котором говорить. You know, land of living is anywhere where people live. Земля живых, живущих, где люди там живут. You know, we're on the land of the living. Мы на земле живущих. Are we though? Но является ли это так? Can we currently point to a place in the world? Можем ли мы сегодня показать на какое-то место в этом мире? And say that's the land of the living. И сказать это место живущих. With all the chaos going on. Со всем хаосом, который происходит. You know, thousands dying in Ukraine. Тысячи умирают на Украине. You know, what's going on in China? Что происходит в Китае? We know it's not good. Мы знаем, что там нехорошо. You know, what's going on in Africa? Что может в Африке там? Countries are splitting apart. Эти страны просто делятся. Civil wars. Гражданские войны. South America. Южная Америка. Same idea. Такая же самая идея. Europe. Европа. How about our country? Что насчет нашей страны? Or India. Или Индия. You know, let's talk about our country for a minute. Давайте возьмем на минуту нашу страну. You know, can we say that this is the land of the living? Можем ли мы сказать, это земля живых или живущих? I read up that since 1973. Я вник в этот вопрос и с 73-го года. There has been over 63 million babies aborted in this country. 63 миллиона детей были абортированы. 63 million since 73. 73 года больше 63 миллиона детей были убиты абортом. Can we say we are in the land of the living? Можем ли мы сказать, мы на земле живых? And so to pin the term land of the living. И чтобы мы точно поняли это слово земля живущих. To a geographical location is impossible. На какое-то географическое место это невозможно. And so, given the circumstance surrounding David in this psalm, и поэтому взять всю ситуацию, которая окружает Давида в этом псалме, о котором он говорит. What did he truly mean? Что он по-настоящему имел в виду? You know, theologically, what David is speaking of here. Теологически он что здесь говорит? He refers back to a Levite tradition. Он говорит о традиции левитов.
The land of the living can refer to the land of Israel. Земля живущих может говорить о земле Израиля. The territory that God gave as an inheritance to Israel. Где Бог дал эту территорию в наследство Израилю. You know, and he gave territory to all the tribes of Israel except for the tribe of Levi. И он дал территорию это всем коленам, кроме левитам. So with no physical land claim as a source of provision. Без какого-то места назначения ихней земли левитам. The Levites would profess то левиты, они провозглашали, that I have no other support for my existence, что у меня нету никакого средства, имущества для своего жития, but from the help that comes from God. Но только от той помощи, которая приходит от Бога. So in essence, surviving day to day wasn't living. Другими словами, выживать от дня в день, это не просто жить. Having a portion of land in the promised land wasn't considered the land of the living. И иметь просто наследство или землю это не то, как казалось, что наследие. Going to work, eating, sleeping wasn't truly living. Идти на работу, кушать, есть это не казалось как просто жить. Going through the motions and stresses of life. Просто идти ежедневной жизнью, переживаниями, стрессами. And the pleasures wasn't living. И наслаждениями это не просто было жить. But waking up each morning with a heart of worship. Но просыпаться каждое утро с настроением славить Бога, saying, Lord, thank you, говорить, Боже, я благодарю Тебя, I'm gonna trust you, я буду доверяться Тебе, I'm gonna have faith in you, я буду иметь веру в Тебя, you are my only hope, Ты одна моя надежда, I'm gonna rely on you to get me through this day. Я буду надеяться на Тебя, Ты мне поможешь пройти этот день. God will give me the strength. Бог даст мне эту силу. God will give me the health. Бог даст мне это здоровье. God is my cup and my portion. Бог — это моя часть и удел. In Him I alone will be satisfied. В Нем я буду иметь весь свой достаток. That is living in the land of the living. Это жить в земле живущих. The land of the living in this present world which we live. В земле живущих в этом настоящее время мире, в котором мы живем. It obviously speaks of living on this side of the grave. Оно говорится жить на этой стороне кладбищ. In verse 13 of 27, David remained confident. В 13 стихе Давид был уверенный. That he would see the goodness of the Lord in the land of the living. Все блага Божие в земле живых. He believed that God would hear his cries. Он верил, что Бог услышит его плач. And his prayer would be answered before he died. И его молитва будет услышана и отвечена перед тем, как он умрет. Therefore, he would wait on the Lord and trust in Him. И поэтому он ждал Господа, надеялся на него. John 14:6 says. Иоанн 14:6 говорит. Jesus is speaking. He says, "I am the way, the truth, and the life." Слова Иисуса: Я есть путь, истина и жизнь. No one comes to the Father but by me. Никто не приходит к Отцу, как только через меня. You see, Jesus puts the life in the living. Иисус влагает жизнь в живущих. You know, He puts the life into that land. Он влагает эту жизнь на ту землю. We got to understand we have life because of Him. Нам нужно уразуметь, что мы имеем жизнь только из-за Него. And we have life with Him when this earthly flesh fades away. И мы имеем жизнь с Ним, когда эта наша хижина она разрушится. Are you still with me, church? Вы меня понимаете, слышите меня, церковь? Amen. All right, let's keep going. Romans 6:3 through 11. Do you not know that all of us who have been baptized into the Messiah Jesus have been baptized into his death? Therefore, we have been buried with him through baptism into death, so that just as the Messiah was raised from the dead through the glory of the Father, so we too may walk in the newness of life. For if we have become united with him in the likeness of his death, certainly we shall also be in the likeness of his resurrection. Knowing this, that the old self was crucified with him, in order that our body of sin might be done away with, so that we would no longer be slaves to sin, for the one who has died is freed from sin. And if we have died with the Messiah, we believe that we shall also live with him, knowing that the Messiah, having been raised from the dead, is never to die again. Death no longer is master over him, for the death that he died to sin once for all time. But the life that he lives to God. So you too consider yourselves to be dead to sin, but alive to God in Christ Jesus. Praise the Lord. Слава нашему Богу.
You know, the land of the living wasn't tied to one particular place. Земля живых, она не была где-то только сосредоточена на одно место. The land of living was where wherever God resided. Земля живых это было там, где Бог присутствовал. Hallelujah. And so recently as well, очень недавно, I've been just going through the book of John. Я читал книгу от Иоанна. And I'm going to tie this all in, trust me. Я это всё соединю позже в Иове. Because the Lord was speaking to me and it's amazing how he just does his work and just ties all this stuff in together. Господь проговаривал моему сердцу, это чудесно, как он всё это показывает и связывает вместе. And so in John, I was just fascinated in not just the epistle of John, but the letters of that first that John wrote, 1 John, 2 John. 1 Иоанна, 2 Иоанна, которые эти были послания, я просто удивлялся этими посланиями. All of us churchgoers who have been going to church know that he's basically the author of love. Мы все знаем, которые ходим в служение уже долгое время, что он является как автор любви. You know, love for one another. Любите ближнего друг друга. Love for those in the body of Christ. Любите тех, которые в теле Христовом. Love for those who are lost and blind in the world. Любите тех, которые ослеплены и погибают в этом мире. But mostly love for God. Но в основном любовь к Богу. And the love for truth. И любовь к истине. And you know, I thought back of the time of the hippies in the 60s and 70s. Я подумал о время, когда в Америке были 60-е годы, такие были люди hippies называли себя. A whole movement of worldwide spread of love and peace. Это было такое движение, даже может оно достигло и где-то части другого мира, где они говорили о мире и любви. You know, of harmony with nature. И что они соединяются с природою. And I mean, it's still active to this day. И до этого дня оно еще есть. You know, have a good time and love one another. Имей хорошее время и люби друг друга. No wars, just peace and love. Нету войны, просто любовь и мир. And you know, they were really close to it. И они были близко к чему-то. If they had known the true source of love. Если бы они по-настоящему знали настоящую цель или любви, источник любви. The love of Jesus Christ. Это любовь Иисуса Христа. The love of God. Любовь Божья. That would manifest into the love for others. Которая проявится в любви к другим. So in 1 John. И поэтому 1 Иоанна. Chapter 5, 1 through 5 I'm going to read. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God. Everyone who loves him, who begot, also loves him who was begotten of him. By this we know that we love the children of God, that when we love God and keep his commandments. And this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not burdensome. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Who is he who overcomes the world, but he who believes in Jesus, that Jesus is the Son of God? Sorry. So, our faith is what overcomes the world. Наша вера — это то, что побеждает этот мир. Our faith is what brings us into the land of the living. Наша вера — это то, что вводит нас в землю живых. Our faith in the love of the Father. Наша вера в любовь Отца. Our faith that Jesus Christ came as a sacrifice. Наша вера, что Иисус Христос пришел как жертва. Our faith to keep his commandments. Наша вера исполнять его заповеди. These things, love and faith, эти вещи, любовь и вера, I believe are the keys into the land of the living. Я верю, это ключи к этой живой земле. You know, when I think of the land of the living, когда я помышляю о земле живущих, I don't picture mediocrity. Я не представляю там просто какую-то посредность какую-то. You know, I don't picture stone cold faces. Я не смотрю там или не вижу просто такие каменные лица. I don't picture sadness or sorrow. Я не вижу там боль какую-то или расстроение на лице. Stress or anxiety. Какой-то стресс или переживание. You know, sure, this life throws a lot at you. Да, эта жизнь может кидает много что на нас. And I don't know what you're going through. И я не знаю, через что ты проходишь жизнь. I've got plenty of things that scare and stress me out like crazy. Меня лично тоже некоторые есть вещи, которые пугают и доставляют переживания. But my God is greater. Но мой Бог намного больше. I daily choose to live in the land of the living. Я каждый день избираю жить в земле живых. Where God's faithfulness is steadfast. Где Божья верность всегда там пребывает. Where his truth abides. Где его истина там есть. The truth in this book. Истина и правда в этом слове. That has survived thousands of years. Которое перенесло и пробыло тысячи лет. Empires came and went.
страны, империи, они пришли и ушли. Kingdoms rose and fell. Царства поднимались и падали. Persecutions come and go. Гонения приходили и уходили. Tribulations, disease, pestilence. Переживания, болезни всякие приходили и уходили. Great men and women come and go. Великие мужи и жены приходили и уходили. But the word of God remains forever. Amen, church. Слово Божие пребывает вовек. Аминь. Hallelujah. These words that the Spirit of God breathed onto these pages. Эти слова, которые Дух Божий вдохновил в эти слова. 1 John 5:12 says the following. He who has the Son has life. He who does not have the Son does not have life. Does it get simpler than that, church? Amen. Имеющий Сына Божия имеет жизнь, не имеющий Сына Божия не имеет жизни. Amen. Аминь. Because what's the opposite of the land of the living? Какая другая сторона земли живых? Valley of death, right? Это, наверное, долина смерти. Where there is just lifeless bones scattered around. Где просто мертвые кости везде разбросаны. Stories of battles lost. История побитых битвах, потерянных войнах. Stories of callings that were forgotten. Истории колоний, которые были забыты. Callings that were lost. Callings? Призвания. А, призвания, которые были потеряны. Stories of countries that were lost to wickedness and corruption. История людей и стран, которые были потеряны и упали в стране разврата и коррупции. This valley of death. Это долина смерти. But I serve a mighty God. Но я служу могучему Богу. We serve a mighty God. Мы служим великому Богу. Who even in the midst of this valley of death. Который даже среди этой долины темной смерти. Can look into that lifeless person. Может посмотреть на этого мертвого человека. God can look into that lifeless family. Бог может посмотреть на эту неживую семью. God can look into the lifeless church. Бог может посмотреть в неживую церковь. He can look into the lifeless state. Посмотреть может на неживой штат или просто even into a lifeless country. Или даже в страну. And breathe his life upon it. Amen. И вдохнуть свою жизнь в него. He can breathe his spirit onto these bones and make them stand strong. Он может вдохнуть этот дух живой на эти кости, и они встанут. For in God there is victory. Потому что в Боге есть победа. In God there is life. В Боге есть жизнь. In God there is abundance. И в Боге есть все необходимое. In God there is joy. В Боге есть радость. Only in God can there be peace. Только в Боге может быть настоящий мир. Peace from the terrors of night. Мир от страха в ночи. Peace by the perils of day. Мир из всяких переживаний дня. There is hope for anyone who draws near to God. И есть надежда, когда каждый человек приближается к нему. Because he will draw near to you. Он приблизится ближе к тебе. And let me tell you something today, church. Я хочу вам еще сказать, что, дорогая церковь. We didn't come to no cemetery today. Мы не пришли сегодня в кладбище. I came here to celebrate life. Я пришел сегодня праздновать жизнь. I came here to celebrate life in the land of the living. Я пришел сегодня праздновать жизнь в земле живых. In Jesus Christ. Жизнь в Иисусе Христе. Hallelujah. Слава Богу. We came to a house of praise. Мы пришли в дом прославления. We came to a house of worship. Мы пришли в дом поклонения. We came to a house of prayer. Мы пришли в дом молитвы. So let's give God some praise. Поэтому давайте воздадим всю славу Богу. Let's give God some worship. Дадим Богу прославление. And let's give God some prayers. Amen, church. И дадим Богу наши молитвы. Молимся, церковь. Hallelujah, Father God. Сомнения, не видя света, света пред собой. Душа болит, терзается волнение. Спешу, Господь, прийти к тебе с мольбой. Как счастлив я, что я Христа имею. Как счастлив я, что Он всегда со мной. Жалею, как счастлив я, что он со мной другой. О, прости мне, кроткий и смиренный, Христос Господь, живи во мне всегда, чтоб в сердце был моем запечатленный. Как счастлив я, что я Христа имею, как счастлив я.
My topic today is about faith. Моя тема сегодня о вере. What is faith? Что такое вера? In Hebrews 11:1 it says, "Faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen." Евреям 11:1 вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. We see faith over and over again in the Bible. Мы видим веру снова и снова в Слове Божьем. The one story that sticks out the most to me is the wall of Jericho. Одна история, которая выделяется для меня, это стена Иерихона. I would like to read from Joshua chapter 6, verses 1 through 5. Я хочу читать книга Иисуса Навина, 6 глава, с 1 по 5 стих. Now the gates of Jericho were securely buried because of the Israelites. No one went out and no one came in. Then the Lord said to Joshua, "See, I have delivered Jericho into your hands, along with its kings and its fighting men. March around the city once with all the armed men. Do this for 6 days. Have 7 priests carry trumpets of ram's horns in front of the ark. On the 7th day, march around the city 7 times with a priest blowing the trumpets. When you hear them sound a long blast from the trumpets, have the whole army give a loud shout. Then the wall of the city will collapse and the army will go up, everyone straight in." These walls were 15 feet tall and 6 feet wide. Эти стены были 15 футов в ширину и 6 футов в ширину. There was no way, humanly speaking, это человеческими силами можно было поколебать. For Joshua and the men to gain access into the city. И чтобы Иисус Навин и его народ могли забраться туда в город. But God gave Joshua a battle plan. Но Бог дал Иисусу Навину стратегию битвы. A plan so crazy that most of us would reject it right away. План такой сумасшедший, что мы все сразу бы отказались. God told Joshua and his army to march on the city of Jericho for 7 days. Бог сказал Иисусу Навину, чтобы они ходили вокруг города 6 дней. And then, after marching on the 7th day, to have the army blow their trumpets. И на 7-й день, чтобы войны и трубы там звучали. And shout in victory. И они восклицали, чтобы в победе. At this, God promised that the mighty walls of Jericho would collapse. И в этом Бог обещал, что эти стены Иерихона упадут. I would like to continue to read Joshua 6:15-16. Я хочу читать дальше Иисуса Навина 6:15-16. On the 7th day they got up at the daybreak and marched around the city 7 times in the same manner, except that on the day they circled the city 7 times. The 7th time around, when the priest shouted, the trumpets blast, Joshua commanded the army, "Shout, for the Lord has given you the city." And I'd like to read verse 20. Я еще хочу прочитать 20-й стих. When the trumpet sounded, the army shouted, and at the sound of the trumpet, when the men gave a loud shout, they collapsed. The walls collapsed, so everyone charged straight in, and they took the city. What a story! Какая история! If this were happening in today's world, если бы это случилось в наше время, it would break the internet. Это бы порвало интернет.
Imagine, sometimes I wonder what those men were thinking. Иногда я задумываюсь, что эти мужья думали. Like, this is not going to work. Это не сработает. Or this makes no sense to be walking around in silence. Это не вмещается в мой разум, чтобы ходить в тишине вокруг города. But Joshua and his army remained faithful and obedient. Но Иисус и его армия, Иисус Навин, его армия ходили в верности Богу. Now let's put this into the real world. И давайте мы это сравним в реальном мире. In this world, people love money. В этом мире люди любят деньги. They do the most for a couple of bucks. Они сделают все за пару копюр. I see these people all the time at work. И я вижу это всегда на работе. Especially with people that play the lottery. Люди особенно, которые играют в лотереи. And sometimes it's funny because people take it so seriously. И это иногда смешно, потому что люди так сильно, серьезно к этому подходят. You mess up putting in one number, they get all mad. И если они ошибаются, там впечатают какой-то не той номер, они сразу встают гневными. Others throw money at you, and it seems like they lost so many times, but they still keep buying it, knowing they still keep buying the tickets. Другие просто берут и швыряют деньги в тебя. Чувство такое, что они проигрывали много раз, но они все равно приходят и купляют вот эти лотереи. People come up and ask me, do I play? I say no. Люди меня подходят и спрашивают, играю ли я. Я отвечаю им нет. They say, why not? You'll never have to work another day in your life. Они говорят, почему тебе придется не работать всю остальную твою жизнь. I just shake my head and smirk. Я просто что-то машу своей головой. People buy the tickets all the time and say, I'll come back and buy you lunch. Люди всегда купляют вот эти лотереи и говорят, когда я выиграю, я приду, куплю тебе обед. Or even new car. Или даже новую машину. Others write my name on the back of the ticket and remember my name. Некоторые записывают мое имя на конце этой лотереи, чтобы запомнить мое имя. I jokingly plant my name tag. А я как бы в прикол показываю им на свою табличку с именем на рубашке. I had people win hundreds in front of me. Я видел людей, которые выигрывали сотни долларов. They still go back to the machines. Но они вертались опять к этим машинам. I always think to myself, just leave the store, you already won. Я задавался, думал про себя, уходи с этого магазина, ты уже выиграл. But one thing I noticed about these people that play the lottery. Но что я заметил с этими людьми, которые играют в лотереи? They have faith in the ticket. У них есть вера на этот билет. And they have faith that they will win big one day. И у них есть вера, что они когда-то в какой-то день выиграют много денег. Another example of faith is when we pray. Еще один пример веры, когда мы молимся. I'd like to read from Matthew 21:22. Я хочу прочитать Матфея 21:22. If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. И все, чего не попросите в молитве, с верой получите. I have one more personal story to share. У меня есть лично еще одна история, которой хочу поделиться. I was coming back to work after my break. Я вертался домой с работы. And I saw my manager behind the service desk on the phone. И я увидел своего менеджера, он был за доской на телефоне. This is really common, but so I didn't think much of it. И это видение, оно часто, потому ничего такого удивительного. I walk by him and I hear my name getting mentioned. Я проходил мимо, и я услышал мое имя было сказано. I was like, oh no, what's gonna happen? Я так подумал, о нет, что теперь произошло. My manager hangs up the phone. Мой менеджер, он положил телефон. And tells me that this lady got charged for something she didn't buy. И он говорил, одна женщина, ей как бы, она заплатила за что-то, чего она не купляла.
So I said, okay, it's going to be your basic return. Я сказал, хорошо, это будет просто такой обычный возврат. 10 minutes later, the lady calls back. 10 минут спустя та женщина снова звонит назад. Turns out it was an older lady. Оказывается, это была женщина уже старшего возраста. She was 91, turning 92, she said. Ей было 91, уже скоро она будет 92. And she said that she didn't get charged. It was her granddaughter that used her card. И она говорила, что ее внучка, она купляла что-то, но на ее карточке не была снята сумма. So I said, okay, have a good day, you're all set. Я сказал, ну хорошо, тогда имейте прекрасный день, с вами все нормально. I was going to put the phone down, but she started asking if I could accept her apology for calling. Я уже думал ложить телефон, и она успела попросить прощения, что так потревожила их. I said, you're fine, don't worry about it. Я просто сказал, все нормально, не переживайте об этом. Then she started to ask how she could repay me. И она просто начала спрашивать, как она могла бы воздать мне. I said, nothing, this is my job. Я сказал, ничего, это моя просто работа. And then she said, wait, I want to give you something. И она сказала, подожди, я хочу тебе что-то дать. But it's only between us. Но это только будет между нами. I said, oh no, maybe she'll come give me a tip. Я подумал, о нет, может быть, она придет в магазин и даст мне чаевые. But we can't take tips. Но нам здесь не разрешается принимать какое-то даяние. But she didn't want to give me no tip. Но она не хотела мне давать чаевые. She said, I want to pray for you and your family. Она сказала, я хочу помолиться за тебя и за твою семью. And she asked me what I said thank you, and she asked me what she should pray about. Я сказал спасибо, она попросила меня, о чем я могу помолиться. I told her world peace. Чтобы был мир на земле, я сказал. She kept repeating, God bless you. Она повторяла, да благослови тебя Господь. And she said, I'm going to pray now with excitement, and hung up. И я, говорит, иду сейчас к молитве в таком восторге и положила свою трубку. There's still faith on this earth. Есть еще вера на этой земле. I'd like to read from Romans 1:17. И я хочу читать от Римлянам, 1 глава, 17 стих. For in the gospel the righteousness of God is revealed, a righteousness that is by faith from first to last, just as it is written, the righteousness will live by faith. Let us live by faith and not by sight, church. Давайте жить верой, церковь, а не только видением. Amen. Аминь, церковь. O love of God, how strong and true, eternal and yet ever new, uncomprehended and unbought, beyond all knowledge and all thought. O heavenly love, how precious still, in days of weariness and ill, in nights of pain and helplessness, to heal, to comfort, and to bless. O wide embracing, wondrous love, we read thee in the sky above, we read thee in the earth below, in seas that swell, in streams that flow. We read thee best in him who came to bear for us the cross of shame, sent by our Father from on high, our life to live, our death to die. O love of God, our shield and stay, through all the perils of our way, eternal love, in thee we rest, forever safe, forever blessed. Слава Богу! Можемо з вами сказати слава нашому Богові. Я дуже вдячний йому, що ми всі на цьому місці, що ми прийшли прославити його в цей прекрасний ранок. Слава йому за це. Якщо ми на цьому місці, то це значить, що ми обрані. Навіть якщо ти вагаєшся або думаєш шукати чи не шукати його лице, то знай, що він перший тебе знайшов і привів на це місце. Він любить всіх людей по-особливому, але знай, що якщо ти на цьому місці, то він любить тебе
Він любить тебе найбільше. Він хоче, щоб ти наслідував його величне царство, його і яке він приготував для тебе і для всіх, хто любить його. Я хотів би сьогодні порозважати над таким питанням, який мається бути християнин. І я нічого, можливо, нового вам не розкажу, але ну, ви самі все знаєте, але, можливо, ви щось підчерпнете для себе з моїх слів. Перше, на що я хотів би звернути увагу, це любов. Кожен християнин повинен любити всіх, по-особливому, незалежно якої ти раси чи статі. Ми, якщо справді рахуємо себе наслідниками Божого Царства, ми повинні слідувати словам нашого Господа і робити все, як робить Він. А всі ми знаємо, що Він всіх нас любить по-особливому. І можливо, нам не завжди вдається якби любити всіх, якби і у всіх випадках проявляти любов, тому що ми всі люди, всі самі все розуміємо, ми не безгрішні. Але ми повинні хоча б старатись робити як наш Господь і проявляти любов у всіх випадках. Я хочу прочитати місце Священного Писання. Це перше соборне послання святого апостола Івана. Я буду читати 4 розділ, 7 вірша і до кінця розділу. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його удосконалилась. Що ми пробуваємо в Ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він нам від Духа, що дав нам Він від Духа Святого. І ми бачили і свідчимо, що Отець наш послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус – то Син Божий, то в Нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали і вірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в Нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цьому світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо його, бо він перше нас полюбив. Як хто каже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як він може любити Бога, якого не бачить. І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той брата свого любив. Тож, як ми прочитали з цього місця, що це не ми полюбили перше Бога, а Бог нас полюбив. І це так полюбив, що навіть Сина свого віддав за нас. Я ще не батько і не знаю, як це, але я думаю, що якби ти не любив би свого брата чи сестру, і навіть ворогів, то ти не віддав би свого сина за свого ближнього. Але нам потрібно зрозуміти, як полюбив нас
наш Господь, що Він навіть Сина Свого віддав, щоб нас спасти. Я заробіт, що звертаюся для тих, хто вагається, чи шукати, чи не шукати лице Господнє, тому що часу залишилось дуже мало, і потрібно якнайшвидше шукати його лице. Друге, на що я хотів би звернути увагу, це милосердя. Це також невід'ємне правило, якщо ми хочемо бути добрими для Христа, ми повинні бути люблячими і милосердними. Це якби як наша місія на цій землі. Про це також говорить Священне Писання, а саме послання Павла до Ефесян, 4 розділ, 31 та 32 вірші. Усяке подратування і гріх, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ось так Бог нас вчить бути люблячими та милосердними, поступати до наших ближніх тільки з любов'ю, з милосердям і з всім якби найкращим. Бо якщо ми хочемо назвати себе дітьми Божими, ми повинні робити як наш Господь, а всі ми знаємо, що Він люблячий і милосердний. Тому давайте будемо зміцнюватись і вчитись любити та бути милосердними, яким був наш Господь, а йому за це хай буде честь і слава. Амінь. Прими мене
По милости Его, мы есть здесь, на этом месте. Мы рады быть у вас, видеть ваши лица, молиться с вами вместе Богу и слышать Его Слово. И пусть Господь нас благословит. Сегодня благословенное служение. Если мы были внимательны, то, что Господь положил на сердце братьям, то, что нужно нам, если мы были внимательны, мы его почерпнули. Христос часто говорил: наблюдайте, как вы слушаете. Как важно слушать не только своими ушами, но и своим сердцем. И Давид в своем псалме говорит такие же слова. 61 псалом, 12 стихом. «Однажды сказал Бог, и дважды слышал я, что сила у Бога». Слава Богу! Пусть Господь благословит и поможет нам услышать и нашими ушами, и нашим сердцем то, что Господь для нас дает. Я буду делиться вместе с вами тем, что Господь положил мне на сердце сегодня. Это немножко дополнит мысль одного из братьев о том, каким путем мы идем. Какой план битвы мы имеем. И Господь это все для нас оставляет в Священном Писании. И как важно нам быть внимательными, как важно нам знать, в кого мы уверовали, чтобы дойти до конца. Я буду делиться с вами из книги Даниила о муже, о котором Писание говорит, муж желаний. Был момент, когда в 9 главе, я расскажу, написано, даже зачитаю 2 стих, где Даниил говорит: «В первый год царствования его, царя, я, Даниил, сообразил по книгам число лет, о котором было слово Господне к Иеремии пророку, что 70 лет исполнится над опустошением Иерусалима». И далее он представляет пред Господом молитву ходатайственную за народ израильский, знаючи то, что уже пришло время избавления, время, когда все обетования Божии в благословение для Израиля должны были исполниться, когда народ, он должен был вновь возродиться в Боге, в познании Бога, служить Богу так, как должно. И когда предстал муж от Бога Гавриил, он передает ему слова, слова пророческие. И уже в 12 главе он говорит такие слова ему. Я зачитаю с 1 стиха. «И восстанет в то время Михаил, князь великий, стоящий за сыном народа твоего, и наступит время тяжкое, какого не бывало с тех пор, как существуют люди до этого времени, но спасутся в это время из народа твоего все, которые найдены будут записанными в книге. И многие из спящих в прахе земли пробудятся, одни для жизни вечной, другие на вечное поругание и посрамление. И разумные будут сиять, как светило на тверди, и обратившие многих к правде, как звезды во веки навсегда. А ты, Даниил, сокрой слова эти и запечатай книгу эту до последнего времени. Многие прочитают ее, и умножится ведение». 10 стих. «Многие очистятся, убелятся и переплавлены будут в искушении. Нечестивые же будут поступать нечестиво, и не уразумеет этого никто из нечестивых, а мудрые уразумеют». Слава нашему Господу за Его Слово.
Братья и сестры, мы живем в благословенный час. Это время, которое Господь для нас дает, чтобы мы, как Церковь Иисуса Христа, будучи Его славой, будучи Его образом, на этой земле, как уже брат подметил, земле живущих, где живые люди, это Божьи люди, святые люди, они живут для Бога, они являются светом этому миру, показывая любовь, показывая дела. И Писание говорит, муж есть слава и образ Божий, жена есть слава мужа. Это все начинается с семьи, это все начинается с мужей, с сестер. И как важно нам сегодня, как Церковь Иисуса Христа, быть этим живым организмом, для того, чтобы Господни обетования, они имели силу и действовали в нашей жизни. Это слово от Господа, которое было дано Даниилу, мужу, который положил в свое сердце, который имел ревность по Боге, о народе своем, о правильном образе служения Богу. Муж, который был на почетном месте. Но самое главное, самое почетное место, это была его комната, где он склонял колени свои и молился к Иерусалиму. Даже тогда, когда были обстоятельства тяжелые, когда нельзя было ему молиться, были угрозы, но он, взирая на Бога, несмотря на то, что было вокруг его, на все то, что говорили о нем, он знал, в кого уверовал. И он знал это правильное служение Господу. И этому мужу Господь открывает. Я подмечу два стиха, это 3 и 10. «И разумные будут сиять, как светило на тверди, и обратившие многих к правде, как звезды вовеки навсегда. И половина 10 стиха. «И не уразумеет этого никто из нечестивых, а мудрые уразумеют». Настало это время, о котором было раньше сказано, тяжелое время. Возможно, мы не ощущаем того сегодня, что на этой земле происходит. Но некоторые братья и сестры, и многие из них, или на Украине, или в Корее где-то, где гонения на христиан, или в Индии, в других странах, они более и более разумеют это. И, братья и сестры, как важно нам сегодня, имея это время, знать, как правильно служить нашему Господу, знать этот правильный образ служения Богу, быть в числе этих мудрых дев, о которых Иисус Христос в притче говорил, которые имели запас этого масла, и когда настало время, они могли поделиться, потому что имели, и было из чего взять. О, помоги нам, Господь, сегодня взирать на Него, идти за Ним и быть Ему верными. Апостол Павло Коринфской церкви. Говорил такие слова, я зачитаю выборочно из 1 и 2 главы. Первое послание Коринфян.
22-23 стих. «Ибо и иудеи требуют чудес, и еллины ищут мудрости, а мы проповедуем Христа распятого. Для иудеев соблазн, а для еллинов безумие». И 24-й. «Для самих же призванных, иудеев и еллинов Христа, Божию силу и Божию премудрость». И далее он говорит в 2 главе 2 стиха: «Ибо я рассудил быть у вас не знающим ничего, кроме Иисуса Христа и притом распятого. И был я у вас в немощи и в страхе и великом трепете. И слово мое и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, но в явлении духа и силы, чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божией». Слава нашему Господу! Он знал, в кого он уверовал. И как важно, братья и сестры, как мы уже сегодня слышали, где брат подметил слово, я немножко напомню, в 8 главе Римлян, 6 главе, я зачитаю 5 стих: «Ибо если мы соединены с Ним подобием смерти Его, то должны быть соединены и подобием воскресения Его». Проповедуя Христа распятого, быть образом Его, чтобы люди видели у нас образ и славу Божию, для того, чтобы славилось Его имя, потому что Он достоин славы. И Он говорит уже в 2 главе, что когда я приходил к вам, слово и проповедь моя не было в убедительных словах человеческой мудрости, но и в явлении духа и силы. Для чего? Чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божией. Братья и сестры, как важно нам сегодня иметь Его силу, иметь от Его духа. Христос говорит: «Вам дано знать тайны Царства Небесного, а прочим в притчах». Тебе и мне сегодня Господь дает познание о Нем, о том, что Господь оставил для нас, как нам жить, как нам быть этим образом, как нам быть этими мудрыми, которые будут обращать многих к правде. Это, живя правильно, это быть тем светом, от которого люди, видя Его, приходить будут к Богу. Это очень важно для нас сегодня. И пусть Господь нам всем поможет, благословит нас в этом, что мы утверждались более и более в познании Его и воле Его, и более и более приобретали силу от Него. Потому что Дух животворит, а где Дух Господень, там свобода. И соединяющийся с Господом есть один Дух с Ним. Когда мы будем соединяться с нашим Господом, это молитва, молитва Духом Святым, исполнение Духом Святым, назидая себя на святейшей вере нашей, это есть наше избрание, наше призвание. Это есть та вера, которую мы исповедуем и которой мы должны жить, показывая пример окружающим нас. Писание также говорит третье послание Иоанна. Я зачитаю один стих. «О Димитрии засвидетельствовано всеми и самою истиною. Свидетельствуем также и мы, и вы знаете, что свидетельство наше истинно». Этот муж, он попал на страницы священного Писания.
О нем много не сказано, но сказано, что засвидетельствовано всеми и самою истиною. И пусть Господь благословит нас, братья и сестры, и пусть Господь нам поможет сегодня. Иисус Христос, Он для нас оставляет такие слова, говоря в 5 главе Матфея: «Вы соль земли, и вы свет мира». Братья и сестры, как важно иметь в себе соль, иметь в себе мир, иметь в себе святость и быть этим светом, и быть в числе мудрых Его. Потому что есть мудрость божественная, есть земная, душевная, бесовская. И кто не имеет мудрости, да просит у Бога, Яков говорит, чтобы мы приобретали мудрость от Господа. Мы имели от Него силы, от Него помазания и могли показывать образец добрых дел, проповедуя нашей жизнью, проповедовать Иисуса Христа распятого, жить сообразно, как Христос умер для греха, я жил для Бога. Как мы уже подметили, если мы будем читать 6 главу Римлян, для нас будет более понятно. Так и чтобы в нашей жизни мы имели этот образ, образ воскресшего Иисуса Христа, и знали это правильное служение, служение Духа, чтобы мы правильно разумели это. Не служение буквы, но служение Духа, чтобы наша вера утверждалась не на мудрости человеческой, но на силе Божией. И пусть Господь нас сегодня благословит, братья и сестры. Пусть Господь умножит свое познание своей Церкви. Пусть Господь открывает тайны Духом Святым. Пусть Господь сегодня изливает свою благодать. Мы все в ней нуждаемся. Мы нуждаемся в том, чтобы получать более и более благословений, обновлений в нашей жизни. Для того, чтобы когда подуют ветры, когда разольются воды в нашей жизни, наш фундамент, он был правильный. Апостол Павло говорит, от домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался верным. И он говорит в 3 главе 1 посланием Коринфян: «Я подан мне от Бога благодати, как мудрый строитель положил основание, а другой строит на нем, но каждый смотри, как строит. Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос. Строите кто на этом основании золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы, каждого дела обнаружится. Ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытывает дело каждого, каково оно есть. У кого дело, которое он строил, устоит, тот получит награду, а у кого дело сгорит, тот потерпит урон. Впрочем, сам спасется, но так как бы из огня. Мы, братья и сестры, есть дом Его, дом Иисуса Христа. Мы есть домостроители благодати Божией. От домостроителей требуется, чтобы каждый оказался верным. К Титу апостол Павел пишет такие слова. «Ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех людей, научающая нас, чтобы мы, отвергнувши нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал Себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам». Это
цель нашего Господа. Святой пусть освящается еще. Пусть мы не будем в числе нечестивых, которые сквернятся, в числе неправедных, которые делают неправду. Но пусть Господь благословит нас, чтобы мы были в числе праведных, в числе святых и показывали в себе образец добрых дел, имели эту живую веру, показывали это не на словах, но имели образ Иисуса Христа, были бы Его письмом, которое читаемое и узнаваемое всеми человеками. Братья и сестры, это очень важно. Сохранить образ святости, сохранить это здравое учение в нашей жизни, не искажая Слово Божие, но имея веру в Иисуса Христа и живя по Его Слову. И мы будем сейчас идти к молитве, просить у нашего Господа благословения, просить силы, просить помазания Его, чтобы Он нас более и более укреплял в хождении за Ним. Ему да будет слава. Аминь. Молимся.